Всем привет! Вы находитесь на канале Мирабей, и сегодня я хочу рассказать о том, как можно сделать игрушечный камин своими руками. Со мной, как всегда, моя кошка Линда, верная помощница. И начнем по порядку. Чтобы сделать камин, вам понадобится коробочка, можно любого размера брать, большую, маленькую, вот, к примеру, такого размера, поменьше. Затем 2 кусочка картона, 3 вида цветной фольги, черная бумага и украшения, а также кусочек проволоки и деревяшечка. В целой коробочке нужно вырезать дырочку вот такой формы посередине. Затем сделать крышу из картона и такой же кусочек вниз. Это будет служить подставкой, чтобы камин стоял устойчиво. Затем для красоты край обклеить цветной фольгой. Поставлю, чтобы виднее было. Линда уже карабкается на окно. Девочка, куда ты лезешь? Что творит? После того, как мы к картонной коробке приклеили вверх и низ, мы края обклеиваем фольгой, а уже затем сверху декорируем черной бумагой цветной. И также вот эту дырочку декорируем для красоты. Вовнутрь вклеиваем желтую фольгу. Она будет создавать видимость огня. Из проволочки делаем подставку для дров. То есть тут уже нужно покреативить и придумать самому. Из кусочка деревяшки можно наколоть маленьких дров. Чтобы дрова выглядели как настоящие, их можно немножко опалить, чтобы они были как бы черненькие с одной стороны, будто бы они уже горели. Внутри также мы декорируем черной бумагой полностью, сверху вниз. Сверху можно придумать любое украшение, чтобы камин был более симпатичным. Так как эта игрушка будет для детей, можно посадить каких-нибудь мультяшных персонажей, и тогда камин более оживится. В принципе, все, что нужно для того, чтобы сделать камин своими руками. Тот, кто умеет вязать крючком, может вывязать вот такую вот салфетку из цветных ниток, и она будет играть роль коврика возле камина. И тогда, Линда, не балуйся, ребенок сможет посадить игрушки, и они зимними вечерами будут греться у костра, у камина. Тоже интересная игрушка получается. Если вам понравилось мое видео, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и пишите комментарии. Всем пока-пока!